В общем, завершили мы первый этаж, запароизолировали, поднялись на второй, смонтировали фанеру. И вот что обнаружили. По всему дому очень большие вибрации. В общем, стоит у нас бутылочка с лимонадом на подоконнике, она уже успокоилась. Давай, Дим, качай перегородку. Такая вот история. В ногах очень хорошо чувствуется. И вот мы спустились на первый этаж. Сейчас по уровню посмотрим. Давай, Дим, качай. Вся стена ходуном. Очевидно, что здесь полный демонтаж фасада, снятие контур бруска и, возможно, даже мембраны, потому что по всему дому вот такая история. Здесь она вообще не проклеена, так же, как и на первом этаже. Как это все смонтировано. Очень интересно.